На данном объекте мы реализуем дизайн-проект Алины, студии Али Архитект, где все очень красиво, все очень продумано до мелочей. И на этом объекте, соответственно, будет скоро также красиво. Помимо основного проекта, альбома, мы отдельно распечатываем листочки, допустим, с электромонтажом и развешиваем их по нужным комнатам, чтобы осуществить грамотный и правильный монтаж в соответствии с дизайн-проектом. Если возникают какие-то вопросы, соответственно, мы обращаемся к авторскому надзору данной студии.